строители постараются вас рассмешить. Знаете, когда строители шутят, получается разное. Например, такое. Такое. <свы> и даже такое. В <свы> смысле? У тебя же папа строитель. Ну да. Смотри, какой смешной получился. <свы> так, продолжим. Рома, что это? Знакомьтесь, это моя кисонька. <свы> Всем привет! Пользуясь вот моментом, хотелось бы сказать. Смотрите, какого гаишника республика потеряла. Господ ну, строители, время начинать! И для начала, друзья, все мы знаем, когда парни разговаривают на девушках, они ведут себя как бомжи. Вчера с девчонкой познакомился. Ну, разговорились, то все. В итоге к ней поехали. Завожу ее в комнату и да! Блин, нас ты овца! Надела мою новую юбку, я ставила там пятно. А вот ничего, что ты с моим парнем спишь? А? Ну я же аккуратно! Полицейский будни. каждый парень пытается угодить своей девушке как угодно. Понимаешь, мне нужен парень, который не стесняется пустить слезу. В детстве у меня был котенок. Но потом умер. Но мне не нужна тряпка, мне нужен брутальный самец. Это я его убил. Папусный человек кормит голубей. <звы> а у каждого есть знакомые, которые расстаются и опять начинают встречаться. Валик, прости, я опоздала. Привет. О, нам нужно расстаться. Я все понял. Это потому, что я толстый, жиробас, свинюха. Из-за лишней веса я потерял все. Друзей, работу, талию. А теперь теряю девушку, которую люблю. Я тебя не брошу. Дуры, которые ведутся на уловке жирных. С каждым годом их все больше и больше. Донецке поставили банкомат. Ой, сейчас денег сниму. Выберите язык общения. Украинский. Не понял. Украинский. Украинский. А закончить хотелось бы словами умного человека. Но среди нас его нет. Спасибо за внимание!